достаточное количество комментариев по поводу «Купи себе новый микрофон». Я говорю, ребята, денежка скиньте, тишина. В общем-то, микрофон действительно нужен, я перепробовал кучу, остановился вот на этом. Вдруг у кого будет желание помочь, напишите, потому что я там выкладывал карточку, там все выкладывают, и я выложил. Фигня это все, ноль внимания. У меня сейчас уже есть такие моменты, когда люди там спрашивают совета, я говорю, поможете каналу? Они говорят, не вопрос, помогают. Микрофон хороший нужен, потому что я все время мучаюсь. Ну, я сам заработаю, куплю, но если кто поможет, будет великолепно. Но хороший микрофон стоит дорого.